в діяльності. Це вже проводиться даний захід, і на цьому заході ми насправді зберемо найкращих, членів i was very happy to participate in these events because i think that uh, social activities for students is very important. and uh, now in ukraine, because of this crisis, i think uh, students um, have to be more and more um, involved in uh, the development of their country. and uh, because uh, they will have to build a new ukraine. And uh, as soon as possible, they have to be part of this development of a new Ukraine. That's why um, this type of event is very important for the future of Ukraine. And I think uh, that um, Ukraine needs more and more events like that to uh, to involve the students in uh, the development of the new Ukraine, and um, also to involve the students to um, to to see. Uh, uh, Europe, like a partner, and to have a, a European way of thinking, uh, because participation uh, is very important. That means that now you are active and efficient, and you want to be uh, to share the power in your country. And that means you want new governance, and that means uh, this is the beginning of European values. That's why I am in favor of those type of events. Я хочу запросити вас вступити до Ліги студентів Тому що ліга студентів це надзвичайно потужна можливість і осередок для того, щоб поширити свої знання, поділитися старшим колегам з молодшими, для того, щоб заразити вас, зарядити вас позитивом для того, щоб сказати, що безпосередньо е необхідно обмінюватися досвідом, ділитися враженнями, орієнтуватися, ставити перед собою задачі, які постійно потрібно вдосконалювати і розвивати. Колеги, залучайтеся. не залишайтеся пассивными, а будьте проактивними, и тоді у вас все обов'язково вийде. Запрошуємо вас до участі. Лига студентов работает много лет в рамках ассоциации правники в Украине. И поражаюсь, как смена состава, приход новых студентов добавляет, добавляет ценности, добавляет интереса, добавляет такого профессионального драйва людям, которые присутствуют в Лиге студентов. Многие из них занимают серьезные посты в юридических фирмах. Часть из них юристы, старшие юристы в юридической фирме Васильки Сили партнеры. Многие пошли на работу, на государственную службу, на работу в юридические департаменты солидных промышленных фирм. Очень надеюсь, что тот задор, тот профессионализм, который присутствует в работе Лиги студентов, будет также присутствовать в их последующей профессиональной карьере, профессиональной работе. И призываю а, младших коллег, студентов присоединиться к этому движению, вступить в Лигу студентов.